Какой хороший хлеб! Не понимаю, что значит хороший хлеб? Мне вообще варенье больше нравится. А мне нравится из хлеба что-нибудь лепить. Наверное, где-то есть целые деревья, на которых растет хлеб. И можно с хлебом делать что угодно, хоть даже в футбол играть. Наверное, хлеб для этого и придумали, чтобы можно было с ним баловаться. Вкусное варенье. Кто из вас играл хлебом? А вы кто? Я хлебная царица. Кто из вас посмел меня тронуть? Я? Это я. Это мы. Я не знал. Затей. Я знала, что вы не знали. Поэтому я и пришла. Пришла, чтобы рассказать вам о хлебе. Слушай, Тоша, слушай, Коша, и Затей пусть слышит тоже. А вы думали, что хлеб, он растет, как груша, на высоком дереве в булочном саду? Непременно мой рассказ надо вам послушать, а для этого я вас в поле поведу. А для этого я вас в поле поведу. Посадите зернышко пшеницы в поле черноземное, дальше от дорог. Поливайте зернышко чистою водицей, и тогда покажется крепкий колосок. И тогда покажется крепкий колосок. В колосочке зернышки, чтоб до них добраться, пошелушим, высушим, выкинем труху. А потом на мельнице, если постараться, превратятся зернышки в белую муку. Превратятся зернышки в белую муку. Превратятся зернышки в белую муку. Из муки нам пекари тесто намешают, испекут нам булочки вкусные. Ну да. А теперь подумайте, сами порешайте, сколько в эти булочки вложено труда. Сколько в эти булочки вложено труда. Мама, а можно нам добавки? Только если можно с хлебом. Если бы ты знала, какой хлеб удивительный. И вы у меня удивительные. Стой, несчастный! Почему несчастный? Это я для зловещести. Для зловещести и для таинственности. За тобой никто не следил? Никто не следил. Отлично! Не забывай, мы отправляемся в опасное путешествие. Ага, Затей опять что-то затеял. Коша, ты девочка. Мы не можем тебя взять в наше приключенческое путешествие. В нем чудовище. Вот. Чудовище? И чем вы с ними будете сражаться? Усами или хвостом?
А Коша права, я усами не очень-то умею сражаться, и хвостом тоже. В любое путешествие надо собираться. Ну ладно, Коша, берем тебя с собой. Расскажи, что нам надо взять для борьбы с чудовищами какими-нибудь? Первое, все чудовища боятся света. Нам нужен свет. Это я беру на себя. Второе, все чудовища боятся, что рыцарь будет с мечом. Тоша, возьмешь свою сабельку. И третье, самое главное, зонтик. Зонтик? Если в волшебной стране будет сыро и пойдет дождь, и у нас не будет зонта, все мы простудимся. А разве можно сражаться с чудовищами, если у вас насморк? Нельзя. Дети, пора спать. Мама за ушки вспенит подушки, выключит спальный свет. Ах, поиграть бы снова в игрушки. Сна почему-то нет. Ах, поиграть бы снова в игрушки. Сна-то почему-то ведь нет. Вдруг заморгало, чудище встало, злое, как 100 страшил. Ха! Это фонарик под одеялом старший наш брат включил. Вот хитрец. Это фонарик под одеялом старший наш брат включил. Мы на кроватках, как на лошадках, в бой поскорей летим. Эй! Хоть мы боимся, с чудом сразимся, чудища победим. Хоть мы боимся, с чудом сразимся, чудища победим. Чудо пропало, мама сказала, чуду ответ готов. Спите, ребятки, в вашей кроватке только для добрых снов. Спите, ребятки, в вашей кроватке только для добрых снов. Запомните, дети, в интересные приключения можно попасть и во сне. Для этого вовсе не обязательно скакать по кровати. Достаточно просто спокойно спать. Кто съел кашу, тот может теперь и поиграть. Спасибо, мамочка, было очень вкусно. Мама, а что, если эта каша никак не хочет заканчиваться? Во всем должен быть порядок, Тоша. Еще пару ложек, и можешь присоединиться к брату и сестре. А сейчас мы будем строить! А из чего мы будем строить? Из всего! Коша, помогай! Мы построим свой город, самый удобный на свете! А какой город самый удобный на свете? Тот, в котором много места для игр. Мы поставим все дома один на другой, и тогда в городе будет куча свободного места. А наш город не завалится? Все дома в одном месте, а игры в другом. Вот и все. Мне нравится быть строителем. А знаешь, что самое главное у строителей? Что? Главное, нельзя бросать строительство посередине вот здесь. Затей! Коша! Тоша! Ребята зовут нас играть. Отлично, бежим во двор! Но строитель не может бросить работу посередине. Вот и правильно. А мы не посередине ее бросили. Мы бросили ее в самом конце. Может, приберемся? Во всем нужен порядок. Нельзя подводить товарищей. Нас же ребята ждут.
дрогнул дом. Это мы шагаем, это мы домой идем, этажи считаем. Это мы домой идем, этажи считаем. В углу на полу посреди квартиры Ждут нас куклы и слоны, зайчики и тигры. Ждут нас куклы и слоны, зайчики и тигры. тут, там, Тарарам, от чего стараться. есть у нас свои дела, некогда прибраться, нам некогда. Есть у нас свои дела, некогда прибраться. Шли, вот пришли, а игрушек нету. А на полках пустота, ветер по паркету. Куда же они подевались? Ой, да, ветер прямо по паркету. Эй, вы, где же львы? Зайцы им не шутка. Приглашает мама нас, Папе на минутку, приглашает мама нас. к папе на минутку. Вот стол, папа зол, Не проймешь слезами, будет долгим разговор. догадались сами. Будет долгим разговор, догадались сами. Кто разбрасывается игрушками, тот разбрасывается своей жизнью. А я хочу, чтобы у вас была достойная жизнь, и на вас можно было положиться. Понятно? Понятно, папа. Скучно. Во что бы такое потрясающее поиграть? Затей, как думаешь? Самое потрясающее, что может быть, это землетрясение. Землетрясение? А что это такое? Это когда все ходит вверх-вниз, ходуном прям каким-то. Только отважные спасатели могут работать во время землетрясений. Получается, мы будем играть в спасателей? Нет, Тоша. Вначале поиграем в землетрясение, а если уж время останется, то и в спасателей. И... Ой, Гоша, твоя очередь. Во что играете, детишки? Землетрясение, дядя сосед. Да у вас настоящее кошка-трясение. Ну ладно, играйте, детишки. Добрый день, Котей Котеич. И вам здоровится. Пойду отдохну. Дети, бегите домой. Мультфильмы начинаются. О, затей, Коша, но я ведь так и не прыгнул. Куда же вы? А и не надо, Тоша. У нас ведь дом высоченный диван и такой прыгучий. Мы там такое землетрясение сделаем, весь дом обзавидуется. Дети, я пошла в магазин, а вы пока посмотрите мультфильмы. Словно разом пляшет 100 медведей, слышу топот и веселый крик. Я, да, всегда счастлив за соседей. Я соседей уважать привык. Я, да, всегда счастлив за соседей. Я соседей уважать привык. Пам-пам-парам, пам-пам-парам, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Вверх дном весь дом, пропадай ремонтик, валидол кидаю под язык. Как знать, что ждать, открываю зонтик. Я соседей уважать привык. Как знать, что ждать, открываю зонтик. Я соседей уважать привык. Пам-пам-парам, пам-пам-парам, ла-ла-ла, ла-ла-ла.
ворчу. Терпелив я очень, прячу нервы и кошачий рык. Я вполне воспитан, между прочим, я соседей уважать привык. Я вполне воспитан, между прочим, я соседей уважать привык. Допрыгались, молодежь. Сейчас я вас выручу. Мы больше не хотим ничего разрушать. Хотим наводить порядок. Вот и молодцы. Кто любит порядок, из того вырастают порядочные люди. Ну вот, дети, это и называется природа. Папа, мы так долго ехали. А где то, что называется еда? Сейчас разобьем лагерь и подкрепимся. Тоша, выбирайся. Или ты под скатертью, или еда на скатерти. Затем, пока мы с мамой устраиваем пикник, у меня есть для тебя очень важное задание. Задание будет сложное. Играть и веселиться. О, варенье! Затей, это же варенье. Не мы в него должны попадать, а оно в нас должно попадать. Понятно? Затей, ты же обещал. Это не Затей, это я. А я еще не обещала. Коша? Но обещаю, больше не буду. Сейчас посмотрим, где вы можете играть, не мешая нам. Дети, я разрешаю вам играть здесь, чтобы валанчики в нас не попадали. Но главное, никуда не убегайте. Договорились? Договорились! А теперь играем в полную силу! А если сила не полная, а худая? Все равно играем. Наш валанчик скачет, как пушистый мячик, и по лесу слышен звон. Мы играем в бадминтон. Впереди валанчик, как аэропланчик. Только вот ракетка бьет не очень метко, и валанчик с высоты улетает за кусты. За кусты кустищем побежим, поищем. Ой, что это за чудо? Домики повсюду, пчелы в домиках живут, нас они совсем не ждут. Ух, и злые пчелы, Ой, ой, как валанчик звонкий. уя! Машем мы руками и бежим мы к маме. Срочно мы к костру бежим и ныряем в дым, в дым, в дым. Пчелы не кусались, дыма испугались. Папе мы сказали, мы не так играли. Будем рядышком играть, дальше в лес не убегать. Шутки тут опасны, мы теперь согласны. Если папа и мама очень заняты и не могут быть рядом, играйте только там, где вам разрешили. Никуда не убегайте. Понятно? Понятно! А вот еда от нас никогда далеко не убегает.
нас кран не закрывается? Закрывается. Это я его нарочно открыл, чтобы капли считать. А зачем тебе это? А затем, что настоящий капитан должен знать, сколько капель в океане. Думаю, тебе долго считать придется. Ничего, я еще молодой. Времени у меня навалом. А вы чего это тут делаете? Капли считаем. А зачем? Все по разным причинам. Затей вот хочет стать капитаном, а все капитаны должны знать, сколько капель в океане. А ты зачем считаешь? А я считаю за тем, что я стану знаменитой пираткой. А все пиратки должны знать все, что знают капитаны. Тогда и я с вами посижу. Что, хочешь стать капитаном или пиратом? Нет, стать не хочу. Сидеть хочу или лежать. Эх, лежать капитаном. Да это было бы здорово. Лежишь себе и плывешь. Нет, что-то я устал считать, сколько капель в океане. Давайте лучше прямо здесь устроим океан, да и все. А как? Берем все водоплавающее, и я вам покажу. Наша ванна океан с волнами, ну да. Открывай скорее кран, пусть бурлит вода. Пусть бурлит, бурлит, бурлит вода. Мы корабль повели, несмотря на шторм. Молодцы! И оставили вдали маму, папу, дом. До свидания! Маму, папу, дом. Волны плещут высоко, хватит заливать. А до пробки далеко, вовсе не достать. Вовсе не достать. Ой, полундра, ой, беда. Бегает весь дом. 9 баллов, вот тогда мы подняли шторм. Штормище, вперед! Ой, что же это будет, мама? Мама бросила дела. Мама, как моряк настоящий, всем по швабре раздала. И мне. Драить всем подряд. Драить Драить всем подряд. И я буду драить. Папа грустный капитан, он вздохнул. Что ж, настоящий океан пробкой не заткнешь. Конечно. Пробкой не заткнешь. Вы только плохо о нас не думайте. Мы ее не только проливать любим, мы и убирать ее тоже любим. Дома океаны нельзя устраивать. Тот, кто дома устраивает океаны, так никогда и не сможет отправиться в настоящее путешествие. А что такое настоящее путешествие? Ха-ха, я вам сейчас расскажу. Поможем бабушке ключик повернуть. Ой, беда. Как же теперь замок открыть? Бабушка, нам поможет волшебная палочка. Да, затея неудачная затея. Зовите соседа, может, дядя-сосед нам поможет. Так вот куда попадают ключики. Соседка, починим. Тут работы на час максимум. А я пойду чаю заварю.
Тоша, мы обязаны найти каждому ключу свой замок. А то, если замок будет чужой, ключ же застрянет. Только я ищу красивые замочки. А я маленькие. Договорились. Коша красивые замки, Тоша маленькие, а я все. Для чего на всех дверях сделаны замочки? Петельки и скважинки и разные крючочки. Ну-ка связкой побренчи, вот как звякают ключи. Вот как звякают ключи. Очень мне нравится. Ну-ка связкой побренчи. Дрынь-дрынь-дрынь. Как звякают ключи. Здорово. Лучше колокольчиком. Есть у нас такая дверь, к ней не нужен ключик. Вместо ключика у ней кругленькая ручка. Только ручку повернешь, Дверь откроешь и войдешь. Дверь откроешь и войдешь. Только ручку повернешь, дверь откроешь и войдешь. дверь откроешь и войдешь. Здравствуй, старый чемодан с громкими замками. Ты как старый крокодил, щелкаешь зубами. Не боимся, так и знай, нас зубами не пугай. Нас зубами не пугай, не испугаешь. От кладовки ключ большой и такой неловкий. Еле справились с ключом и вошли в кладовку. Ой, чик-тирик, а ключик где? Мы остались в темноте. Он же у тебя был. Что-то мне не нравится в темноте. Чик-тирик, а ключик где? Не знаю. Мы остались в темноте. Да. Мы остались в темноте. Гулко, как в корыте. Ау, Люди! Люди! Помогите! Помогите! Вы слышите нас, люди? А если бы нас не было рядом? А если бы вы заперли себя навсегда? Ох, деточки. Замки закрывают, замками не играют. Они для вашей безопасности, а не от игры опасности. А если любопытно, как замок устроен, я вам дам старый сломанный. Играйте сколько хотите, но только не с настоящими дверьми да ключами. Ну, теперь можно. Попробуй найди. Холодно, холодно, Затей, совсем замерзнешь. Теплее, теплее. Где же? Куда же она? Где же она? Теплее, еще теплее. Тепло, уже как в Африке. Тепло, как на самом юге земли. На самом юге Земли не может быть тепло, хоть это и Южный полюс, но там холодно. Горячо! Тоша, Затей, теперь вы прячете. А я спрячу солдатика, да так, что его никто не найдет. Главное, чтобы нового не пришлось покупать. Куда же положить, где не догадаются искать? О, к маме положу. Ой, ой. Интересно, что это? Ух ты, какая красивая! Коша, посмотри! Ой, это даже лучше, чем играть в горячо-холодно. Давайте все рассмотрим. Что такое деньги, знают даже дети. Да и как же этого не знать? Деньги, как цветочки, разные листочки.
чего нам деньги, тоже знают дети. Да и как же этого не знать? А чтобы по рынку нам ходить с корзинкой, спелую малину покупать. А чтобы на рынке нам ходить с корзинкой, спелую малину покупать вкусная. Где берутся деньги, тоже знают дети. Да и как же этого не знать? Книжечки с замочком, то есть в кошелечке, их оттуда просто доставать. Щелкнул и достал книжечки с замочком, то есть кошелечки, их оттуда просто доставать. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, па-па-па-па-па-па-па-па. Почему листочки, деньги, лепесточки брать без спросу детям не велят? Нельзя. Мы расспросим маму, мы расспросим папу, расспросим, и они нам все расскажут. Мы расспросим маму, мы расспросим папу, и они нам это объяснят. Дети, деньгами разбрасываться нельзя. Ведь если не будет денег, как я куплю вам ваши любимые игрушки? Мама, извини, мы не будем больше играть деньгами. Ну можно мы будем их зарабатывать? Это хорошо, что мы такие трудолюбивые. Любимый, тебе не кажется, что комната детей не очень готова к Новому году? Да, дорогая, мне именно так и кажется. Ну, мамочка, ну, папочка, у нас все же чисто, опрятно. Мы постарались навести полный порядок. А пока Коша наводила порядок, я убирал беспорядок. Мама, мы полностью готовы к Новому году. И все же чего-то у вас не хватает. Например, елки. И, например, украшений для елки. Это не я, честное слово. Знаю, Затей, это не ты, это время. Но мы сейчас сами сделаем украшения для верхушки. Коша, Тоша и Затей, мы пойдем. Не будем вам мешать. Мешать? Ну, вы же, наверное, хотите комнату украсить. Вот вам кисти, клей, бумага. Комната в вашем распоряжении. Ух ты, здорово! Будем комнату украшать всю. А еще мы можем сделать подарки. Под Новый год нам хочется творить. И мы гадаем, чтобы всем такое подарить. За дело мы возьмемся поскорей. У нас с тобою пластилин. Бумага есть и клей. У нас с тобою пластилин, бумага есть и клей. Для папы склеим дудочку И фотоаппарат. Задует папа в дудочку и будет очень рад. А дедушке мы склеим пароход. На нем наш милый дедушка на дачу поплывет. На нем наш милый дедушка на дачу поплывет. А бабушки как новые почти. Мы склеим пластилиновые красные очки. И бабочку спешим скорее слепить, чтоб бабочку на мамочке на платье прицепить. Чтоб бабочку на мамочке на платье прицепить. Пам-пам-пам-пам. Работа
Работаем, стараемся, спешим, Желаем, желанием. а значит от души. В душе поют снежиночки, и музыка без нот. Скорей бы уж настал бы Новый год. В душе поют снежиночки, и музыка без нот. Скорей бы уж настал бы Новый год. Скорей бы уж настал бы Новый год. С Новым годом! Эх, и накатаюсь сегодня! Затей, не забывай, что ты не один, так что будете кататься по очереди. Бабушка, а мы будем кататься по очереди, которая за мороженым, или по очереди, которая за шариками? Ой, уморил ты меня, внучок. Тоша, по очереди это значит, что сперва один из вас будет кататься, потом другой, потом третий. Понятно? О, понятно. Ой, ой, Что, бабушка? мне же надо еще в аптеку за лекарством, а рецепт я дома оставила. Да мы тут поиграем, пока ты не волнуйся. Хорошо. Вот фонтан, где вы любите играть, а я скоро. Ну что, начинаем кататься по очереди. Я первый. Чур, катаемся по всему парку. По всему парку это очень долго. Не скоро же мы покатаемся. А я буду кататься на слоне. Давай за мной. А там не мокро. А ты осторожно. Ой, Ай, какая беда. Ты так промок, ты же простудишься. Какой же твой адрес? Вас срочно надо отправить домой. Хоть на площади стоит или за углом, все равно имеет свой адрес каждый дом. Адрес нужен, чтобы путь к дому не забыть, чтобы дом среди домов точно находить. чтобы дом среди домов точно находить. Оглянешься, а вокруг целая страна. Как по-разному звучат наши имена. Имя нужно для того, чтобы имя знать, чтоб по имени друзей звонко называть. Чтоб по имени друзей звонко называть. Окликается на зов в зоопарке слон. Он по адресу живет, И зовется Бом. разливается дождем радостный фонтан. А фонтану вот тогда первый номер дан. А фонтану вот тогда первый номер дан. Парк вишневый, старый сквер, улица цветов, переулки и мосты, множество домов. Знай свой адрес, там тебя непременно ждут. Знай свою фамилию и как тебя зовут. Знай свою фамилию и как тебя зовут. Это очень важно, знать свой адрес.